Хруст в коленях при каждом шаге, тянущая, изматывающая боль в пояснице при попытке просто встать с удобного кресла, ощущение скованности, которое не проходит даже после длительного ночного отдыха, знакома ли вам эта удручающая картина? Утро для многих начинается не с радости нового дня, а с мучительной оценки своего состояния. Смогу ли я сегодня нормально ходить, или каждый шаг будет даваться с боем? Вы смотрите на лестницу как на непреодолимое препятствие, а прогулка до магазина превращается в настоящую спецоперацию. Приветствуем на канале про здоровье и долголетие. В этом видео мы подробно разберем механизм действия забытой, но невероятно эффективной методики восстановления суставов, основанной на простые и доступных компонентах, которые, возможно, уже есть у вас дома. Мы не просто дадим рецепт, а объясним физиологию процесса, почему суставы разрушаются и как именно эта старая военная методика запускает процессы регенерации, о которых молчит современная индустрия обезболивающих. Многие привыкли считать, что суставная боль – это неизбежный, печальный спутник возраста, своего рода налог на прожитые годы, с которым нужно просто смириться и терпеть. Врачи часто разводят руками, указывая на дату рождения в паспорте, а фармацевты предлагают все новые и новые яркие упаковки, обещающие мгновенное исцеление. Но что, если существует способ не просто временно заглушить болевой синдром, обманув нервную систему, а воздействовать на саму причину дискомфорта, восстановив глубокое кровообращение и подвижность всего за несколько дней? Часто люди годами живут с хронической болью, полагаясь на горсти обезболивающих таблеток и дорогостоящие мази, которые занимают половину аптечки. Проблема большинства популярных, широко рекламируемых средств заключается в том, что они действуют поверхностно. Они создают приятный эффект охлаждения за счет ментола или легкое поверхностное тепло. Но их активные вещества не способны преодолеть кожный барьер и проникнуть глубоко в суставную сумку, где и кроется корень проблемы. В результате человек попадает в замкнутый изматывающий круг. Действие препарата заканчивается через пару часов, боль возвращается с новой, удвоенной силой, а длительный прием пероральных анальгетиков начинает разрушительно действовать на слизистую желудка и клетки печени, добавляя к больным суставам новые диагнозы. Человек начинает чувствовать себя заложником собственного тела. Однако существует альтернативный, биохимически обоснованный подход, базирующийся на глубокой стимуляции обменных процессов в хрящевой и мышечной ткани. Рецепт, о котором пойдет речь, долгое время считался негласным золотым стандартом в военно-полевой медицине и спортивной реабилитации прошлого века, когда требовалось быстро и гарантированно поставить человека на ноги без доступа к сложным, дорогостоящим медикаментам и физиопроцедурам. Эффективность этого средства обусловлена не магией и не эффектом плацебо, а строгой, понятной наукой. Грамотное сочетание трех активных компонентов создает мощный синергетический эффект, который работает намного интенсивнее и глубже обычных косметических гелей. Почему же такой эффективный, проверенный десятилетиями рецепт не рекламируют на каждом углу и не продают в красивых тюбиках? Ответ кроется в его обезоруживающей доступности и дешевизне. Компоненты для приготовления этого состава стоят сущие копейки и доступны буквально в любой аптеке или даже в обычном продуктовом магазине, что делает их абсолютно невыгодными для масштабного коммерческого продвижения. Фармацевтическому бизнесу выгоднее продать вам 10 упаковок средства, которые лишь временно снимает симптомы, чем один раз научить вас делать состав, который реально помогает. Однако для конечного потребителя, для вас, это настоящая находка и спасение. Основа методики заключается в приготовлении специальной сложной растирки, которая запускает мощнейший, но контролируемый приток крови к пораженному участку, буквально промывая сустав изнутри. Для этого нам понадобится 3 простых, но мощных ингредиента: камфорный спирт, сухой горчичный порошок и медицинский спирт. Второй компонент – сухой горчичный порошок в количестве 50 граммов.
Забудьте о горчице как о кулинарной приправе к холодцу. В нашем случае горчица выступает как мощнейший биологический стимулятор. Секрет кроется в аллилизотиоцианате, веществе, которое придает горчице жгучесть. При контакте с кожей и активации спиртом эфирные масла горчицы вызывают сильное расширение капилляров и глубокий разогрев тканей. Это критически важно, так как суставной хрящ не имеет собственных сосудов и питается только за счет диффузии из окружающих тканей. Если кровообращение вокруг сустава плохое, хрящ голодает и разрушается. Горчица принудительно, но естественно гонит кровь к больному месту, неся кислород и строительные элементы для регенерации. Третий компонент – медицинский спирт крепостью 70% или качественная водка без добавок, также в объеме 50 мл. Спирт здесь выполняет роль не только консерванта, но и важнейшего транспортного агента, так называемого энхансера. Человеческая кожа – это мощный защитный барьер, через который трудно что-либо пронести. Спирт обезжиривает поверхность, растворяет липидную пленку и открывает поры, позволяя крупным молекулам активных веществ камфоры и горчицы не остаться на поверхности, а проникнуть глубоко в дерму и подкожно-жировую клетчатку, прямо к очагу воспаления, туда, куда обычные кремы на вазелиновой основе добраться попросту не могут. Если вы хотите не просто снимать симптомы, а понимать свой организм и узнавать о проверенных временем рецептах, которые помогают сохранять активность без лишней химии, сейчас самое время подписаться на наш канал. Мы тщательно фильтруем информацию, собирая только научно обоснованные данные и практические советы для вашего активного долголетия. Ваша подписка помогает нам находить и проверять новые методики. Теперь перейдем к технологии приготовления, так как от точности смешивания зависит конечный результат и безопасность применения. Процесс займет не более 5-10 минут, но требует внимания к деталям. Необходимо взять чистую, абсолютно сухую стеклянную емкость объемом около 200-250 мл с плотно закручивающейся крышкой. Использование пластика категорически нежелательно, так как агрессивные спиртовые растворы и эфирные масла могут вступать с пластиком в реакцию, выделяя токсичные вещества, которые пойдут в ваш организм. Стекло – самый инертный и безопасный материал. Сначала в банку аккуратно высыпается 50 граммов горчичного порошка. Обратите внимание, чтобы порошок был свежим, ярко-желтым, а не серым и слежавшимся. От этого зависит его активность. Затем к нему тонкой струйкой, постоянно помешивая, вливается 50 мл камфорного спирта. На этом этапе крайне важно тщательно перемешать массу деревянной палочкой или стеклянной ложкой. Металлические предметы лучше не использовать, чтобы избежать окисления. Ваша цель – добиться состояния однородной густой кашицы, похожей на сметану, чтобы не осталось ни одного сухого комочка горчицы. Если оставить комочки, они могут вызвать точечный ожог на коже. Только после того, как масса стала однородной, добавляется 50 мл медицинского спирта или водки. Он разбавит смесь до нужной консистенции и свяжет все компоненты воедино. После финального смешивания банку нужно плотно закрыть крышкой и энергично, с усилием, взбалтывать в течение минимум 30 секунд, представляя, как активируется сила ингредиентов. Механизм действия готовой растирки кардинально отличается от привычных обезболивающих таблеток или гелей с ибупрофеном. Боль в суставе часто вызвана хроническим спазмом мелких мышц, отеком, который давит на нервные окончания, и критическим нарушением кровотока, из-за чего ткани испытывают кислородное голодание и разрушаются. Наша смесь работает как мощный биологический таран, пробивающий застой. Горчица вызывает стойкое расширение сосудов, обеспечивая мощный приток свежей, богатой кислородом крови. Камфора снимает воспаление и блокирует болевые рецепторы, а спирт обеспечивает глубокий прогрев, расслабляя спазмированные мышцы вокруг сустава. Организм получает ресурс и начинает самостоятельно восстанавливать поврежденный участок за счет нормализации питания тканей. Это не просто маскировка боли, это стимуляция жизни в суставе.
Сразу после нанесения необходимо создать так называемый эффект сауны или сухого компресса. Укутайте сустав натуральной шерстяной тканью. Это может быть старый пуховый платок, шерстяной шарф или специальный наколенник из собачьей шерсти. Шерсть идеально сохраняет тепло нашего тела и усиливает действие растирки. Категорически нельзя использовать синтетику или полиэтиленовую пленку. Кожа должна дышать, иначе под пленкой возникнет мокнущий эффект и сильное раздражение, вплоть до ожога. Утром после пробуждения остатки средства аккуратно смываются теплой водой с мылом, чтобы удалить остатки горчичного порошка. Однако, как и любое мощное терапевтическое средство, этот рецепт требует мудрости и строгого соблюдения мер безопасности. Существует два категорических правила, нарушение которых недопустимо. Первое – обязательный тест на аллергическую реакцию. Горчица и камфора – это активные природные аллергены. Даже если вы едите горчицу без проблем, реакция кожи может быть иной. Перед первым применением нанесите буквально 1 каплю готовой смеси на нежную кожу запястья или внутренний сгиб локтя и подождите 20-30 минут. Если появится сильное, нестерпимое жжение, выраженный отек или крапивница, немедленно смойте и забудьте об этом рецепте, он вам не подходит. Легкое покраснение и ощущение тепла являются нормальной реакцией. Второе правило – абсолютный запрет на использование при любых повреждениях кожи. Ни в коем случае нельзя наносить этот состав, если в области сустава есть царапины, ссадины, порезы, расчесы, дерматит или гнойнички. Спирт и горчица на открытой ране вызовут дикую боль и химический ожог, который будет заживать очень долго. Применяйте только на здоровую целую кожу. Также с большой осторожностью следует применять средства людям с варикозным расширением вен в области нанесения. Греть вены нельзя. И при наличии высокой температуры тела или в стадии острого гнойного воспаления сустава, когда он горячий и красный на ощупь. В таких случаях дополнительный нагрев категорически противопоказан и может усилить воспаление. Этот доступный, но невероятно действенный метод помог тысячам людей вернуть радость свободного движения и отказаться от постоянного изнуряющего приема обезболивающих препаратов. Он напоминает нам о том, что природа уже дала нам мощнейшие инструменты для исцеления. Нужно лишь уметь ими правильно и осторожно пользоваться, не пренебрегая мудростью прошлых поколений. Если эта подробная инструкция была для вас полезной, если она дала вам надежду и понимание того, как помочь своему телу, пожалуйста, поставьте лайк этому видео. Ваш лайк поможет алгоритмам показать этот ролик тем, кто прямо сейчас ищет способ избавиться от боли. Обязательно подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски о здоровье и долголетии, которые мы готовим для вас. Будьте здоровы, берегите свои суставы и живите полной жизнью.